ветер Кореи» – первый международный фестиваль корейской культуры и искусства за 65-летнюю историю Сахалинской области. В течение недели с 18 по 23 октября жители и гости островного региона имели возможность принять участие в разнообразных фестивальных мероприятиях и ощутить всю красоту и богатство корейской культуры. Праздничное открытие Международного фестиваля корейской культуры и искусства проходило на сцене Чехов-центра. Самобытная культура страны утренней свежести прочно вошла в жизнь нашего региона и в силу сложившихся обстоятельств является наиболее близкой и известной многонациональному населению области. Будем надеяться, что благодаря данному фестивалю укрепится взаимопонимание между Кореей и Сахалином, что сыграет важную роль в развитии сотрудничества между двумя государствами. Концертную программу открыли мастера оперного искусства, обладательница красивого сопрано Ким Ин Хе и доктор школы музыки Нью-Йоркской консерватории, профессор кафедры вокального пения Музыкального института университета Йонсе Кан Мурим. Выступления исполнителей ведущих сольных партий в оперных постановках и концертах во многих странах мира в сопровождении концертмейстеров, молодых профессоров сеульских университетов стало подарком для сахалинского зрителя. Ни разу не слышала исполнителей арии на вот именно корейцев, и сейчас меня переполняет, честно говоря, гордость от этого, что я увидела и услышала. Приятно, что меня так горячо принимали сахалинцы, среди которых много соотечественников. Они напомнили мне родителей из далекого прошлого. Я очень рада, что зал был полон. Это изумительно, это чудесно, это невозможное счастье попасть сюда и услышать эти голоса. Я не знаю, на сахалинской сцене что-нибудь подобное вообще было или нет. Просто восторг. Оперных певцов на сцене сменила фольклорная группа «Аура Корея», подтвердившая, что музыкальные и танцевальные традиции в современной Корее бережно сохраняются. Завершали концертную программу артисты современной эстрады. Выпускник Сеульского университета Донгук Юджин исполнил корейские хиты последних лет. Особенно тепло была встречена хорошо известная сахалинцам певица и ведущая радиошоу Ли Хеми. Этот приезд на Сахалин для нее юбилейный, 10-й по счету. Живя на Сахалине, мы очень мало знаем культуру Кореи, Южной Кореи, я имею в виду, поэтому вот такое ознакомление дает нам, обогащает наши души. Получил большое удовольствие и считаю очень полезным и желаю, чтобы подобные концерты, выступления проводились уже регулярно у нас на острове. В Карсакове на горе Грусти состоялась юбилейная церемония возложения цветов к памятнику сахалинским корейцам, жертвам японского милитаризма. Спасибо всем тем, кто 5 лет назад нашел возможность, желание, а главное честь сделать это место знаковым для корейского народа. 9-метровый обелиск в виде символического корабля был установлен по инициативе Южнокорейского общества Ханган-форум на пожертвования жителей России и Республики Корея. 다시 한번 우리 고국을 생각하고
Приятно, что, приехав через 5 лет, мы видим, что памятник стоит. Мы рады, что с каждым годом жизнь сахалинских корейцев улучшается. Будьте счастливы, и пусть надежда не покидает вас. Считается, что чем проще памятники, тем больше силы придают они чувству грусти. Две половинки, устремленные в небо вместе с несбывшимися надеждами, стали символом трагической истории сахалинских корейцев. Она будет нам напоминать то, что о наших родителях, тех, кто не уехал. И наши дети эти должны помнить. Моя душа переполнена волнением. Это место, полное чувств и ощущений, побудило меня создать этот монумент. Все пришедшие сюда вечно будут помнить об этой истории, а это место будет помнить каждого из них. Почетный преподаватель Института искусств Сеульского университета Че Ин Су, прибывший в составе большой делегации общества Ханган Форум, стал организатором выставки «На пересечении пространств и веков. Современное искусство Кореи». Надо признать, что основоположником современного искусства в начале 20-го столетия стала Россия. И, зная это, организовать здесь выставку – это большая честь и большая радость для меня и моих коллег. После выставок традиционного корейского костюма ханбок в 2008 и каллиграфии в 2009 эта экспозиция работ из Южной Кореи в Сахалинском областном художественном музее третья по счету. Благодаря проведению таких мероприятий, как сахалинцы, так и жители Республики Корея лучше могут понять друг друга и объединить и духовно обогатиться культурой двух государств. В профессионально выстроенной экспозиции представлены живописные и графические работы 8 известных южнокорейских мастеров. Современное очень направление идет, все очень грамотно расположено, все интересно и в то же время впечатление, которое выплескивает художник на этот лист, все это прочитывается и все это впечатляет. Вот конь, он очень красивый, тут искусства много, символы вот эти. Мне именно символы нравятся. Организаторы постарались представить разные жанры. Учитывалось умение художника сочетать элементы традиционной корейской и современной живописи. При организации выставок за границей требуется солидная материальная поддержка. В этом самая большая сложность. Но при должном финансировании мы будем и впредь привозить работы. Повышенный интерес вызвал фестиваль «Корейская кухня. Кладовая здоровья», прошедший в актовом зале Корейского культурного центра. То, что название фестиваля соответствует его содержанию, с юмором прокомментировал самый высокий по статусу гость, президент Фонда зарубежных соотечественников Ким Кен Гын. Мне сейчас 60 лет. Всю жизнь я ем корейскую пищу. И, как вы видите, у меня стройная фигура, нет живота. Сейчас вы попробуете нашу вкусную корейскую еду, и я уверен, что после этого вы будете здоровы. Люблю, ходим, в рестораны ходим, пробуем. Сегодня очень много блюд интересных новых узнали. Можно сказать, открыли для себя заново новую корейскую пищу. Блюда и кулинарные изделия корейской национальной кухни настолько популярны, что входят в меню не только национальных, но и европейских ресторанов Сахалина. Повар кафе «Рандеву» Ким Дон Хи приготовил одно из самых популярных блюд – суп хемультан. Рыба двух видов, у нас палтус и минтай. Потом идет фаланги, натуральные крабовые, вот эти фаланги, гребешок, кальмар, потом мидии прямо в панцире, креветки и овощи, приправы. Су, шеф-повар ресторана «Гагарин» Евгений Шелудков, продемонстрировал, как готовят корейскую яичницу – пучин. Большая ладушка с морепродуктами, в нее входит кальмар, краб, гребешок, овощи. И все. Очень положительно, потому что мне муж кореец, сама готовлю и всегда очень рада гостям, и все очень вкусно. С друзьями пришли посмотреть, чему-то поучиться, интересному новое, узнать для себя что-то. Вот сейчас ты чему учишься? Как делать суши. Особенности приготовления блюд заинтересовали всех гостей, независимо от возраста и национальности. Все с одинаковым усердием брали уроки мастерства.
Я все успела попробовать, успела поучаствовать, поделать всякие корейские блюда, посмотреть, как поют. Дома не готовлю, готовит бабушка, мама, а здесь приготовила ток. Я угостилась чимчой, корейской кухней, угостила дома родных, им очень понравится. Я только научилась, тоже до этого никогда не готовила. Теперь маме буду готовить. Есть причина, по которой мне особенно нравится Россия. Эта держава относится к странам, характерной особенностью которых является толерантность, взаимосвязь людей разных национальностей. Считаю, что это придает ей мощь, и этим можно гордиться. Сегодняшнее мероприятие как раз пример согласия и толерантности. Примером толерантности стал и музыкальный фестиваль K-pop, доказавший, что музыкальные направления, возникшие в Южной Корее и вобравшие в себя элементы западной танцевальной музыки, приобрело на Сахалине множество поклонников. Неотъемлемая часть кей-попа – танцы, синхронизирующиеся с пением, делали выступления конкурсантов более динамичными. Школьники и студенты точно копировали стиль, одежды и манеру исполнения южнокорейских популярных групп. В итоге обладателем гран-при стала студентка Сахалинского колледжа искусств Нелли Воробьева. Авиабилет в Корею победительницы вручил представитель Asiana Airlines на Сахалине Ким Тэ-ван. Еще одно мероприятие, прошедшее в рамках международного фестиваля «Теплый ветер Кореи», шоу тэквондистов из Южнокорейского университета Донг-ы. Популярное корейское боевое искусство тэквондо спортсмены и болельщики Сахалина привыкли наблюдать в виде спаррингов на татами. Увидеть тэквондо в жанре танцевального шоу – новое и необычное зрелище. Возможность открыть все разнообразие тэквондо зрители получили благодаря организатору мероприятия – Пусанскому международному фонду. Не менее интересно было выступление воспитанников Центра боевых искусств «Остров» областного центра. Ребята, выступившие в классическом стиле, продемонстрировали не только отличный уровень технического комплекса Пхумсе, но и удивили публику техникой разбивания предметов и имитацией боя с противником. Еще одним подарком для участников фестиваля стал концерт корейского национального искусства, собравший в киноконцертном зале «Октябрь» полный аншлаг. Действительно очень яркий, очень колоритный, очень самобытный праздник, который мы давно ждали и который без сомнения послужит делу объединения наших народов, пониманию традиций, обрядов, культуры, языка. Государственный центр традиционной музыки «Намдо», созданный в 2004 году как отделение Управления культуры, спорта и туризма Республики Корея, делегировал на фестиваль концертную группу из 20 человек. Фестивалю «Теплый ветер Кореи» мы подготовили комплексную программу с пением, танцами, игрой на разных инструментах, чтобы показать весь спектр национального искусства во всей красе.
흥과 멋을 느낄 수 있는 그런 그 프로그램으로 마련했습니다. Профессиональное владение традиционными музыкальными инструментами в сочетании с виртуозной импровизацией были оценены по достоинству и сопровождались овациями зала. Было очень красочно, ярко. Честно говоря, не ожидал, что настолько понравится. Вот хочется каждый инструмент как-то взять, попробовать самому поиграть. И на самом деле очень заражает это своим каким-то позитивом, своим колоритом таким. Контрастом восточному колориту стало выступление ансамбля русских народных инструментов детской школы искусств «Этнос». Замечательный, прекрасный и чудесный, и больше вот вообще не могу даже ничего сказать. Побольше бы, почаще бы такого. И культуры две как бы показали, и русские, и корейские, это просто, я вообще люблю такие вещи. Фестивальный марафон вышел на финишную прямую. 6 дней языком музыки и живописи, песен и танцев. Мы говорили о национальных традициях и культурном наследии корейского народа. Мы говорили о дружбе, добре и любви. Хорошо, что они приезжают сюда, хоть и редко, в принципе, да, но мы имеем возможность познакомиться с нашей культурой. Это как бы наши истоки. Мы должны это знать. 이 사할인 정부에서 Очень важно, что сахалинское правительство приветствует такие мероприятия и приглашает сюда мастеров корейской культуры. Я благодарен, потому что такая позиция только укрепляет наши взаимоотношения. 이번에 그 사할린 주정부에서 최초로 Атмосфера фестиваля, впервые проводившегося правительством области, развеяла мое представление о голодном и холодном Сахалине. На самом деле, у этой теплой страны есть большое будущее. Я ощутил явное присутствие бережно сохраненной корейской культуры и желание соотечественников развивать ее. Журнальная статья фестиваля выйдет в ноябре этого года. 사진집 제목이 동토의 민들레라는 제목입니다. Прошедший фестиваль подвел своеобразный итог процессу, точкой отсчета которого стало установление в 1990 году дипломатических отношений. Это позволило на новом, более высоком уровне осуществлять мероприятия по сохранению традиционной культуры корейцев Сахалинской области, знакомиться с культурой Кореи. Вспомним основные вехи. 2007 год. Открылась Южно-Сахалинская канцелярия Генерального консульства Республики Корея. В истории нашей области и, в частности, в истории корейской диаспоры появилась новая страница взаимодополняющего сотрудничества. 2010 год. Презентация Сахалинской области в Сеуле, показавшая, что есть перспектива выхода на более высокие рубежи как в экономике, так и в гуманитарной сфере. Доверие появляется тогда, когда идут отношения на уровне человека, гуманитарные отношения, народная дипломатия, культурный обмен, обмен произведениями искусства, выставки и так далее. 2011 год. Международный форум в Южно-Сахалинске. Участие в нем бизнес-миссии Республики Корея подтвердило инвестиционный потенциал островного региона и возможное взаимовыгодное партнерство в самых разных сферах. 2012 год. Сахалинский международный фестиваль корейской культуры и искусства «Теплый ветер Кореи». Фестиваль не только привнес в жизнь Сахалинской области национальный колорит, но и создал свою, неповторимую атмосферу в интересах развития российско-корейских отношений.